Дякую вам, що ви зараз повеселішили. Дякую большое. Ну, вирішили проблеми. Ну. Вам Боже, так Только мало возьмите. для життя. Дивіться, як мало для життя. Якісь 4 гривні. І вас. А ви така красива. Коли то була? Не коли то ви і зараз. Нет. І зараз ви дуже красиві. Ви ж українка? Конечно. Да, а вы же размывляете по-украински? По ну, просто у меня отец был художник. Так. Я воспитана в нормальной семье. Так. И у нас невозможно было говорить по-украински. Ну, Мы разобрались. Мы разобрались. Мы разобрались. мова – это мова элиты. Нет, даже я вышла Мова замуж, и Серьезно? Серьезно? А вы говорили только украинское, так? Нет, я разговаривала только по-русски. Только вы говорите, заборонил. Как же он мог заборонить? Ну вот так он... Так заборонять тогда, когда вы не А моего ребенка, Вот, когда идет украинский язык, он выходил на перемены. Вы представляете? А он звездки Ну как? А все тот от нас. Он сам звідки родом, ваш человек. Мой, это... Ну такие, да. Ну как обычно. Звідки? Ну, на Украине родился. И вот так вот не любил украинскую не мову? Нет. Боже. Не разрешал. А потом, Я ну, можно когда сын уже подрос, он говорит, мама, ну как ты могла допустить, чтобы я не изучал украинский язык? То... И он говорит, а теперь я вырос, говорит, я не понимаю украинский язык. А вы разумеете? Бреши он, разумеете? Нет, нет. Я серьезно А вы разумеете, когда я говорю? Не а завод... вы, понимаете, или нет? Нет, я украинский язык нет, не вы, понимаю. Нет, вы, я с вами разговариваю. Я и кое мову с вами разговариваю. Ну вот сейчас вы говорите по-украински. Ну, а что вы меня разумеете? Ну, разумею, потому что я это, ну как вам сказать, как, как слушаю вас или как, я даже не знаю, как... Вы чувствуете меня, правильно? С да, с Совершенно чувствую. верно. А, значит, украинская мова глубоко. Да. Вы берете? Я вже все сказав. Yeah. Хай вам щастить. Спасибо вам большое. Спасибо. А тепер чоловіка немає, так? Да? Так, да, вже давно давно Пішов туди? Ні, А де? Він живе, як і жив. І що? і все. А як він вас покинув? Ви йому служили, вірую правдою. Ні, ні. Совсем не так. Он не змінив. Только думаешь один-два раза. Ну, это было... Что тут такого, ну? Это ж природное явище. Да, ну, я была, как говорится, красавица. Ну, так ему ж хотелось и Работала в Чемченковском гастрономторге. Я всю жизнь проработала продавцом. Ну, измену я не смогла простить. А, вот вы какая горда. А, -а, -а. а. а теперь не жалеете? А теперь жалею, но поздно. Ясно. Очень поздно. Ясно. Так. Да.